Твое величие и святость, Твои премудрость и закон, Ты зарождаешь в сердце радость и охраняешь тихий сон. Ты блещешь молнией в грозе, раскаты грома посылаешь, Ты все во всем, и Ты везде, Ты все собою наполняешь. Ты солнце яркое возводишь на небо синего простор. Ты в свете неприступном ходишь, где ангельский ликует хор. Ты в вихре ветра и в буране, в горячих солнечных лучах и в быстром беге горной лани. Ты в детских голубых глазах. В пшеничном спелом колоске, в полете птиц в лазурном небе, в ракушках на морском песке и в мягком запашистом хлебе. Ты в теплой прелести ночи, ты в свете месяца косого, где лунные блестят лучи на водах озера большого. Ты в дальней утренней звезде, ты в легком шорохе травинок и в блеске рыбок на пруде, в полете маленьких былинок. Ты в нежных листиках березы, в прозрачных росах поутру, в благоухании дикой розы, в дождливой свежести, в жару. Ты в шумных водах водопада, ты в звонких трелях соловья, цветенье белоснежном сада, журчанье тихого ручья. Ты в ярких осени тонах и в разноцветных красках лета, в сорвавшихся с ветвей листках, шуршащих под ногами где-то. Во всем Тебя я вижу, Боже, Твою божественную суть. Но об одном прошу лишь все же, в сердцах Ты наших вечно будь. Ты — Бог, все рук Твоих творенье, все мудро создал Ты, Творец. Прими же ныне восхищение от всех восторженных сердец.